Кобздец! Вы слышите, да? Это сирена. Я не могу поверить. 11 раз. Это просто кобздец. Почему я постоянно, когда хочу заснять ролик, происходит вот это? Мне что, вообще не снимать ролики на улице? Я вообще не пойму. Сирена каждый раз подряд. В Курске что не бывало. В Курске постоянно сирена. Вот это точно. Я вообще охренею. Вот 2 апреля вообще было до хрена сирен. 8. Сегодня 5. What the